Всем привет, ребята, здравствуйте, с вами Братуха, это игра War Robots. Пам-пам. Первым делом я хочу сказать, что сегодня я поиграю в стычку и попробую посмотреть, что это за робот-фантом, да и вообще оценить Меркурия, как он прыгает, и обратить внимание на всякие там детали, которые, кажется, что скоро нагрянут, прям таки волной захлестнут War Robots, прям всех нас прям смоет. Самое главное, чтобы нас смыло в океан, а не смыло в унитаз. А мы начинаем. Первое, что я хотел бы, ребята, посмотреть, это обсудить скриншот. Вчера на видеоролике я про Глокмана сказал. Ну и, конечно же, повылазили люди, которых я никогда в жизни не видел. А знаете почему? Потому что это те самые, которые его любят и смотрят. Ну, типа, как бы вот так вот. Ну, в принципе, я не против. Но те люди, которые пишут мне, братуха скоро умрет и так далее и тому подобное, таких я сразу баню. Потому что, ну, блин, как-то надо, ну, более-менее адекватно стараться критиковать. Так вот, здесь у нас критика адекватная. И первым делом я хотел бы обратить внимание на эту самую критику. Седжио Локфул. И, кстати, ребята критикуют как раз-то вот, начинают критиковать те, которых вообще ни разу не общались, блядь, со мной. Я их просто комментарии ни разу не видел. Я их никнеймы ни разу не видел. Братуха, сорян, отписываюсь. Не потому что, но по причине. За твои разборки непонятно с кем, непонятно зачем. Без обид, но ты реально скатился на порядок ниже, чем был в начале. Была искра, было весело, было много об игре. Сейчас какая-то жвачка. Тот сказал, тот назвал. И в конце сами вы... Удачи! Я понимаю, тебе не холодно, не жарко. Ты вроде как сам в себе, но посчитал нужным сказать. Давай, удачи и процветания. Я хочу обратить внимание, что туда сказал, то сказал. Где-то уже на протяжении года у меня идет. О чем человек говорит? Чего целый год думал, бля, уйти, не уйти, сейчас жвачку целый год жую ее. Раньше, да, заходил, привет, пока, и шел в 3 боя. А потом начал обозревать более-менее, какие творятся новости вокруг игры. Понимаете, какая фигня? Вот где-то что-то там происходит, я вот это все вот стараюсь обозревать. И люди вот таким образом бам-бам в такую хреноботину пишут. Ну что ж такое? Ну ладно. Стратег VR, там вообще конкретно Стратег VR появился, полностью с тобой согласен, он гнилой какой-то стал. Он гнилой какой-то стал. Ну ты определись, какой я гнилой стал. Вообще определись ты, гнилой какой-то. Какой-то гнилой, с гнильцой, не совсем гнилой. Определись как бы. Ну вообще на самом деле мне не интересно твое мнение, определение. Вот, ты тоже написал там всякую какую-то чепуховину. Я что пишу, в принципе, это прощай. Ну, чего там. Контра X пишет, я не заметил, чтобы братук скатился. Ну, конечно, такому парню я лайкос поставил, да, логично, ребят. Я не заметил, чтобы братуха скатился и решил, он, видимо, дополнить комментарий. Братуха делится тем, что происходит с ним по игре. Со мной по игре делится. Ну, он все правильно говорит. Ну, я говорю правильно то, что есть. Если бы я говорил бы, врал бы, это было бы неправильно. Я так думаю. Видос вообще веселый. А хочешь отписываться, отписывайся. Хрен с тобой. Правильно сказал, короче, этому парню Контра X. И на самом деле, ребят, я вам серьезно говорю. Спасибо, конечно, за комментарий, почему вы отписываетесь. Но ваши обоснования, ваши пояснения абсолютно коту насрать вообще. Ну, коту под хвост, ну серьезно, ну год уже я обсуждаю все, что происходит вокруг War Robots, там кто-то пукнул, там кто-то чихнул, там где-то что-то, ну, ёкарный бабай. Если кто-то где-то что-то замечает, обсирается там, или наоборот хорошие вещи делает, я всегда рекламирую хороших людей, всегда рекламирую плохих людей, хорошие поступки, плохие поступки. Но оно же интересно должно быть. Я понимаю, вам там 10 минут скучно меня слушать, вы хотите бой посмотреть, как я как дурак бегаю там, ору во всю глотку. Вам хочется и этого посмотреть. Ну, возможно, я уже перерос из этого. Возможно, мне хочется больше попиздеть. А через 20 лет, ближе к пенсии, я вообще перестану играть, буду сидеть вот так вот и пиздеть прям. Может на власть, может за власть, хрен его знает. Может уже за пиксов, может против пиксов опять. Я не знаю. В общем, вот такая вот у нас история. Там в комментариях под видосом вчера, короче, ну, много людей повылазило, которых я даже впервые в жизни не вижу. Даже попробую Серджио Лакфути зайти к нему на канал и посмотреть, когда же его канал у нас зарегистрировался. Даже просто интересно, в каком году он зарегистрировался.
Вот. Так. Так, информация. Где вообще информацию можно взять? Так, где информация нет вообще. То есть канал, я не знаю, канал как канал. Канал, короче, просто, наверное, создан для того, чтобы мне что-то отписать. По... Блин, я даже подписался на него. Чтобы посмотреть, что там, к чему. Как... Когда посмотреть... Короче, канал не канал, ребята. В общем, ни о чем. Абсолютно, не знаю, не нашел там ничего интересного. Ну, ладненько, давайте продолжим. 5 минут, 6 минут я на этот раз потратил на балабольство. Уж простите, если вам не нравится мое балабольство. 500 тысяч серебра мы получаем. Также еще давайте 11 тысяч у нас серебра есть. Ежедневочки посмотрим. И сменим модуль. Блин, пушку на робота. Ну, в принципе, неплохо. Через 6 часов 45 минут ночью, да, мы Фенрира будем делать. Вот, я даже не знаю, что качать, драконов, фенриров. На самом деле, пока что у меня качается Last Stand 5 часов. И, возможно, даже я лоханулся, потому что надо было подкопить серебра и качать за 25% скидки будет. Операция у нас, ребята, напоминаю, в правом нижнем углу операция находится, кто не знает. Я не собираю ключи в надежде на то, что они перейдут в черный рынок. Где-то черный рынок, черный рынок. Вот, в черный рынок они перейдут, я надеюсь. Не знаю, получится или нет так сделать. И еще никто, кстати, у разработчиков не спросил, и разработчики не ответили никому. Интересно, видите, нет человека, которого он прямо вот взял бы я вот так и смог бы там написать: здравствуйте, я вот там, братуха, у меня вопрос созрел, вот у вас ключи перейдут, не перейдут? А мне такой потом четкий ответ: ну, как бы, здравствуйте, братуха, там, не перейдут. Мы такие: ура, ребят, пойдем качать. Или, например, перейдут. Мы такие: ура, ребят, пойдем не качать, не открывать. В общем, к сожалению, нет таких людей. Не работают комьюнити-менеджеры с блогерами, они работают только с лизоблюдами, подлизами и так далее. Ну, а что ж поделать, с настоящими мужчинами работать никто не хочет. Итак, сержант, вот смотрите, даже у нас продается за 2300 голды Лана Чевайлер. Кстати, вот красивые девки появляться стали, господи. Лана Чевайлер, 3 умения можно на нее включить, и тут 2 за 1000. Красивые девчонки стали появляться, очень приятно. Разрабы, наверное, поняли, что нельзя делать клонов, а стали делать реально много-много пилотов. Там же, ну реально можно пилотов 30-40 нарисовать, бабай. И чтобы они не повторялись. В принципе, это все. Нет, не все. Что еще хотел сказать? По операциям. Вчера на стриме на Твиче было 6 человек. Спасибо всем большое, что на Твиче присутствовало 6 человек. Вот, спасибо большое Атаману, спасибо большое Shadow Дэну, Дед Фуфайки, Лакрис, не Лакрис, это как Джульетта Капулетти и Злой Кекс. Вот, спасибо этим людям, которые присутствовали на Твиче. Это, наверное, скорее всего, самые преданные поклонники. Ну что ж, операция «Грядущая буря» до конца 40 дней, 18 часов 40 минут, а у нас 63 уровень уже, ребята. И вот на стриме я буду стараться зарабатывать по одному, хотя бы по одному уровню, минимум по одному уровню. И таким образом мне надо будет провести 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стримов. И потом уже не знаю, сколько, 71, 72 уровень будет, там, может, по 5000 будет. Это тогда мне надо будет вообще дней 5, наверное, уделять на 71 и так далее. Даже если по 5 дней, наверное, раз, два, 50 дней, да, не получится, блядь, пройти эту грядущую операцию. А так хочется, ребят, получить этого дракона. Блин, наверное, не... надо стараться, надо стримить, не лениться по ночам стримить, и, потому что на стримах, только на стримах я могу играть. Да, и я обещал стычку сегодня пойти, время в режиме стычка, бустеры недоступны.
Так что если вы включили бустер нечаянно, идите в обычные бои, иначе в стычке они, наверное, пока вы играете в стычке, сгорят. РС на таранах и халах, наверное. Бегемот, что говорят в переводе чудовище вроде бы. На 4 драгунах Фантом, Фенрир и Меркурий. Давайте, наверное, бегемота возьмем. В общем, медленно бегает. Вот, смотрите, тут телепортер стоит от Фантома. Телепорт пропал, то есть парень обратно не вернулся. Вот уже Маджид встал в позу, и у этого бегемота, видимо, вот такая вот система ведения боя. Встал и все. И стоишь. А так, если можешь двигаться, то у тебя 2 пушки есть, как в принципе у робота Бульвар. Надо просто встать в позицию. Ну, что самое интересное, ну, встану я в позицию. А если меня уголубят прям... Вот, я активировался. И, короче, начинаю бомбить. Очень, кстати, удобно. Тут, короче, бах. И встал в позу, да? Не вижу, чтобы прилично так дамаг наносился. Телепортировался пацан, кстати, и умер. А, тут 2, точно. Думаю, что дамаг-то не наносится? Так потому что 2. Вот, теперь другой. Да вы гоните, это просто будет бомба. Этот робот бомба, его надо сразу выносить. 2 удара, 8 дырок, ребят. Ну, тут, конечно же, он... Вот, видите, вся фигня в том, что вот сейчас я включаю огромную лечилку. Мне нет смысла, ребят... Упал. 2 удара, смотрите, нету больше. Ну, кто-то поможет мне или нет. Ого! На 4, как их называется? Гидры, ребят. А вот тут подошел тихонечко другой парень и прям наказал братуху. Ну что ж, у нас, значит, что получается? Ему не смог взлететь Ауджан. Но все-таки убегают роботы, а мы сейчас будем догонять его. Ну, сейчас придется вот это у него что? Это Фенрир, походу? Надо быстренько украшить этого поцика. Мы его застанили, что ли? А, у него сработал модуль. Он быстро лечился, но ничего не получилось. Интересно, конечно, девки пляшут. С этим фантоном еще научиться играть надо, ребят. Вот мы сейчас включили. Ну вот этим пушкам надо все... Блин. Короче, не судьба. Вот Меркурий хотел обсудить, ребят. Смотрите, Меркурий прыгает. Он идет медленнее, мне так кажется. И прыгает он как-то... Как будто мешок говна прыгает. И приземляется, видите, он как-то даже чувствительнее. Неужели на нас прям таки сейчас экспериментируют? Кстати, почему-то у меня работает прицел агрессивно.
Вот он, видите? Камера, а может это баги, я не знаю. Но камера уже как бы оторвалась, а Меркурий так и остался висеть в воздухе там, да? Не в воздухе, а ну, то есть на земле остался. Вот у вас так же? Вот мне интересно, в комментариях, пожалуйста, отпишитесь. У кого как. Вот, видите, прям вот еще раз. Ну, сейчас попробуем убежать. Бегает он, кстати, жутко медленно. Раньше он как-то быстрее бегал. Сейчас прям реально жутко медленно бегает. И летит как-то медленно. Может, лаги какие-то. Вот так Меркурий себя ведет. Тоже, смотрите, медленно бежит. Ага. Так, сработал. Ну, глаз у нас есть. Честно говоря, я не понял. Сейчас у меня щит активирован, да? Я так, вот так понял. И что толку? Этот щит быстро лопается. Давай, фантом! Ну, вроде бы. Я просто не понимаю прикол фантом. Я... О, этого Фенрира, или как он там? Какой у меня сейчас щит активирован, я фиг его знаю. В принципе, пока у меня пушки на зарядке, можно щит включать, да? Или этот щит, типа, как бы, возможность убежать? А скорость у него меняется? Да. Мы становимся более медлительны, когда пушку поднимаем. В общем, намудрили разрабы тут полдня разбираться. В этой стычке. Одна пушка работает, другая не работает. Это все надо контролировать. Ну, блин, что вот эта визуализация этого робота, это колоссально прикольно. Да, старые Наташки, ребят, это уже не то. Да, короче, убили. У меня Арес еще остается. И у него какая-то способность глупая. Домашки больше, меточка. Ну все, ну не важно, что мы здесь побеждаем. Мне кажется, сейчас стычка, она, ну вообще ну сейчас стычка с новым вооружением вас готовит, знакомит, да, чтобы вы донатили. Вот, только для этого нужна стычка. То есть демо-версия, вот так можно сказать. Вот он и ничего сделать не может. Может, конечно, отключить две пушки и убегать. Ну, а смысл? Да. Не знаю, насколько этот робот
будет играбельным. Но вот что мне Меркурий, да, это, конечно, может баг какой-то в игре, не знаю. Давайте, ребята, еще раз в бой сходим. Так, а подождите, что у нас там по серебру дали или почему там? Серебра нам дали 379 серебра дали. Вообще пипец мало. И за 2 миллиона дамага нам дали столько серебра. Просто печаль, ребята. Ну давайте еще раз стычку. Посмотрим, что там у нас на картах городских, если выпадет городская карта. Как там Фантом, да. Фантом сейчас на скарджах. Меняются сборки. Бегемот на гидрах. Вроде бы это... Нет, не гидра. Не помню. Инвайдер на дробашах, гастах, да. И Ауджан на пулеметах. Вот так. Ну давайте Фантома возьмем. Фантом у нас какой-то прыщавый. Побежал Фантом. Напоминаю, что вроде бы 10 уровня. Все, и пушки. Вроде 10-го. То есть не 24 уровня. И роботы, и пушки. У меня максимальная лечилка стоит. Сейчас мне прям нифига себе надавали. Блин, вот это скорость у него. И вот сейчас... Опа, видите? Телепортнулся поцик. Такие кошки-мышки, ребят. А, все равно сводится. Убегаем. Блин, он все равно... Я думал, когда телепортнешься, он не сводится. А нифига сводится. У меня еще ноги сломаны. О, вы видели, что произошло? Я убил робота, а его ракеты все равно полетели в меня. А это, ребята, уму непостижимо. Неужели они починили? Не знаю, как... Ну, блин, да это было только что. Ой. А, я умер, да. Короче, бегемот, смотрите, какая фигня, ребят. Ракеты до сих пор летели ракеты, я его убил. А может это совпадение, не знаю. А что, все? 3 залпа и туши свет? Ты чё у нас за пла... 3 залпа, да. Сколько дамага, интересно, наносит.
Какая интересная пушка. За бок такой залетает. У нас здесь парень. Думаю, надо чуть-чуть отойти. Оу, я ему прямо на лету пушку сварганил. Офигеть. Надо запомнить второй бой. Скриншот хороший, да, для боя. Ну, нормально. Короче, блин, стоять вот так пердаки поджигать, оно... Я думаю, ребят, это будет круто, реально. Ну, не вовремя я поставил. Отлично. Ну, пришло время терроресу погибать. Ну, мы проиграли. Это да. Короче, фантом против фантома, это надо иметь. А вот фантом против рандома, вот это будет, ребята, весело. Дамага у нас 1 000 000. Ну, мы не использовали других крутых роботов. Сейчас еще раз, ребята, в стычечку идем. Да, это, конечно, блин, обалдеть. Такие бегемоты будут стоять, а ты их будешь такой бам в инвизе обходить, короче. Что у нас здесь? Опять дробаши. Так, давайте фантома возьмем. Ага, с дробашами. Не будем возвращаться. Просто используем как ускоренный бег. Окей, уходим. Не получилось застанить. Какой смысл за становыми дробашами, когда ты их застанить не можешь? Вот мы быстренько пробежали. И спрятались. Я обалдею, ребят. Так можно через всю карту телепортироваться. Все, я побежал. Хоп. Я обманул, смотрите. Говорит, куда он побежал? Такой, а я хоба, и все. Вот тут становится очень жарко. Опа, и мы такие бам. Ребята, мне бы такого робота, блядь, на боевой сервер. Это было бы пиздец. Там ляо бы просто щемились бы. Обалдеть, серьезно вам говорю. Блин, вот тут, короче, когда ты бежишь вперед, бля, видите, я попался просто. А так, ну, против толпы, ну, понятно, бессмысленно это все делать. Это как сейчас был демонстрация, как не надо делать, скорее всего.
Блин, это бы вы хлопцев застанете. Ну, он пока свои 2 другуна включит. 2 залпа сделает, и мне пиздец. Обалдеть. Я чумею. Здравствуйте, дорогая редакция. Сейчас он будет телепортироваться, смотрите. Фенрир, да, блин. Да неправильно его используешь. Конечно. Где же мне научиться? Ну а тут, конечно же, вот так, ребята, мы делаем. Делаем прыжок. А когда у нас перезарядка, спокойненько убегаем. Да что за калека бежит? О, добили. Очень струйные эти, как мне тогда смеялись надо мной. Это средние огнеметы, балбес. Это не легкие огнеметы, это средние огнеметы, балбес. Как ты можешь оружие путать, козел вообще прям. Мне так писали, когда я перепутал пухи. Ну и просто сказал, что это легкий слот. Бля, по идее это же легкий слот, нет? Просто вроде бы как помогучее должно светить солнышко. Давайте прыгнем. О, прям ворвались в стан противника. И такие прям... Оп, и отходим. И взяли и отошли. Ну тут, конечно же, можно сколько угодно тратить энергоблоков. Тут нет. У-ху! Да. И в принципе у меня остался еще один бот. Это бегемот! Топает бегемот, медленно топает он. Пока, блин, дойдет, все кончится. Включаем 4 пушки. Нет, не та позиция. Туда идти надо. Идем сюда. Тан-тан-тан. Включаем 4 пушки. Пук. Готово. Готово! Это вам 4 другуна, ребята. Надо занять более выгодную позицию. Надо идти туда, к противнику. Блин, как он медленно идет. Хочется его с ноги пнуть по экрану, прям дать. Братан, ты можешь побыстрее. Гидравлика у тебя что-то хромает, блядь. Надо помыть тебе тросы. Продуть тебе трубы надо. Фига парень лечится. Бьют, а он крепчает. Ну, лопнул. Не совсем, как бы это закрепчал. Вот сейчас мы пушечки включаем. За 2 залпа сняли ему щит нахрен. Стоим, ждем. А, вот, дракончик, смотрите, летит. А парень бах в невидимость. Скоро будут в игре заклинатели огня, там туда-сюда, короче. Не, надо уходить. Опа, включаем пушечку. Вот тут мне еще не попасть. Давайте включим лечилку. Она мощная. Летит парень все-таки убивать меня. Че тебе такого плохого сделал? Обалдеть. Ну, в принципе, как бы все. Смысл
смотреть остатки там и хвастаться своим дамагом. В общем, получается, ребята, вот такая вот картина веселая. Понабираешь локи себе и вот этих вот фантомов и бегай, развлекайся. Такая вот стычечка. Про Меркурия мне не забудьте написать, Меркурий тащит или нет, в смысле прыжок у него изменился или только у меня глюки такие. Ну и разработчики, если какие-то меня там смотрят, вы, пожалуйста, тоже не забывайте сообщать вашим товарищам в группе Warobots, чтобы они людей как бы это ставили в известность, что у вас там происходит и к чему нам готовиться. Ну а я, короче, с вами прощаюсь сегодня, ребята. 17 часов 46 минут. Сейчас покажу вам. Так, Nightbot. 17 часов 46 минут, пятница, 23 августа. С вами был Братуха. Подписывайся на канал, ставь лайки, дизлайки, оставляй свои комментарии. Ваше мнение очень важно для нас. Всем пока-пока.